Памятай, у всему прояв Творца, борячись, чи зневажаючи кого щось противится Творцу. Як вы это чуєте? Ну, здесь вот как двоякая ситуация, да? В какой-то степени нужно брать выгоду, как яблоко с В идеале никогда не стоит за нее бороться. Но все равно это ж какой-то степени все равно же борьба, да. И опять же, вот прибегая к дизайну человека, вот там Сережа Барский, у меня жена, например, они обладатели такого канала, он так и называется, канал борьбы. И здесь говорится о том, что ну, у них генетика такая, да, и они все равно у них это есть внутри, оно в середине их, то есть это, грубо говоря, творец так даже сделал, да. И там больше о чем, то есть надо иметь глобальное дело, то есть достойное дело, за которое стоит побороться. Иначе, если у них не будет этого дела, тогда они будут бороться со своими родными, там, со своей семьей и так далее. Нужно ага. иметь вот это вот дело, которое, за которое стоит. То есть действительно вот это дело, то есть, которое они будут отстаивать, там, идти там, в суды и бороться за то, чтобы это дело, их ребенок, так сказать, вырос так вот в этом духе. И твержу. І тому ставлю запитання. Скажіть не мені. Росточок трави, який проростає через асфальт, він бореться з асфальтом? Навірно, іщить ще його міста. Він використовує можливості світла, кисню і води, так? Ну, так. Да, да. І коли людина з цим варіантом. Те, що ви сказали, заряджена на боротьбу. Вільно ви сказали, людина, яка має цю, цей штрих, це заточеність, їй потрібна боротьба як упорство. Ну не протидія комусь чомусь, а упорство в наміченні цілі. У моєї дружини теж є сильний канал, конфлікт. В неї є створення конфлікту, а в мене проти погашення. І моя задача сприяти, щоб вона не створювала мені конфлікт, а використовуючи конфлікт, йшла до інших людей. Їм створювала. Чуєте, те, що ви сказали. Так, так, так. Тобі ж куди направити, да? так? Це у неї корневий центр, так, да, там. Так. Да. Е я поняв. А канал. не 18.58. Я так не пам'ятаю, але в неї половина канала. Створю конфликт, а у меня другая половина с этим конфликт. Ну, я здесь тоже у меня вот с, э, створю конфликты, да, неосознанно даже, ну, вот в какой-то степени, но иногда даже и осознанно. Но вот особенно хорошо пример, когда вот я жил с мамой и с женой, да, и когда они не могли вот найти этот общий язык, что-то, что-то, они по разным комнатам разбились и сидят, дуются друг на друга. И вот этот у них внутри нарастает, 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 а потом как вырвется, там, что будет ого Я вот создавал конфликты специально, даже осознанно, для того, чтобы их столкнуть, чтобы не было вот этого вот большого, чтобы они поругались чуть-чуть, да, там, какую-то мелкую ситуацию. А то одна, вторая, потом, когда она нарастет, это как снежный ком, потом все как выльется, то есть это капец. Я вот именно создавал эти конфликты для того, чтобы их по чуть-чуть раз, расплести, да, так, в таком. Так, І тому боротьби нема на землі. Все створено. Головне, вміти використовувати. Навіть зірвавши яблуко, воно буде вдячно людині, хто зірвав. Це не боротьба. Ні. Воно е, Дерево дає плод для того, щоб його використовували. Але зірвавши яблуко і посадивши ці зернятка, це не буде боротьба і шкода. Один на один з системою порядком одно. але коли ту же саму силу і час застосувати на усвідомлення собі подобних, хто ведеться. І ця атмосфера вже в думках створить ситуацію, де й не треба буде виходити на фешмод. Чувіть? Да, да. Борьба це вклад енергії тільки на протистояння великому, чи на е, згуртовування великого в тій ситуації.